Всем привет! Меня попросили показать поближе наш камин, и я решила снять такой небольшой ролик, показать. Кому интересно, оставайтесь. Сейчас покажу вам общий план. Вот так он выглядит. Стоит он у нас в углу гостиной. Камин делал мой свекор сам своими руками 30 лет назад. Вот здесь вот сделано из камня. Этот камень, не знаю я, как называется. Мы с мужем искали в интернете, искали, так и не нашли название. Может быть, кто-то разбирается. Напишите в комментариях, что это за камень. Вот эта часть, потом вот нижняя часть, вот это. И полностью верх сделан вот из одного и того же камня. Вот, видите? Потом вот эта полка сделана из дерева грецкого ореха. Но она почему-то, видите, выцвела. Я так думаю, что это, скорее всего, из-за температуры. Поменяла цвет эта полка. Потом здесь обычный цемент. Вот здесь тоже обычный цемент. А внутри кирпич. Там у нас стоит еще решетка, которую можно убирать. Вот здесь вот зола. Где-то есть кнопка, которая нажимается, и это все открывается. Не знаю, где она находится. Потом здесь есть вот такие, как они называются, пропеллеры, вентиляторы. Они включаются, вот там у нас есть в углу кнопка. Включаются и тянут тепло, которое выходит вот из этих дырочек. Вот с этой стороны и вот с этой есть. Но мы ни разу не включали, не пробовали. Потому что камин мы зажигаем очень редко. Прошлую зиму вообще ни разу не зажигали, позапрошлую 2 раза всего. Так как камином мы не обогреваем квартиру. Потом вот сюда вот проходит труба, которая выходит в центральную, как она называется, дымоход, да? У нас здесь в доме есть центральный дымоход, потому что в доме у многих стоят камины. Вот. Живем мы на 1-м этаже в 5-этажном доме. Так, что еще? Квартиру мы не обогреваем камином. Почему? Потому что, во-первых, у нас очень большая площадь, и чтобы обогреть такую площадь камином, это надо его просто целыми днями топить. Во-первых, это очень много нужно дров. Во-вторых, у нас негде их складывать. Если дрова закупать, то нужно закупать сразу много, а складывать их у нас негде. Поэтому не вариант, знаете, там бегать по чуть-чуть покупать. Вот. И все равно, даже если топить целыми днями, то вряд ли будет в квартире тепло, потому что квартира большая. И еще один минус, когда при зажженном камине, например, начинаешь готовить, кушать и включаешь вытяжку, то весь дым выходит сюда, и приходится открывать окно, и тогда все тепло выходит обратно на улицу. Поэтому вот так вот. Еще раз покажу. Вот. Так, что еще? Потом еще здесь, вот тоже видите, такой же камень, только цвет другой, вот как внизу. Вот. И здесь, вот с этой стороны в углу, и с другой стороны угла есть подсветка. Включается тоже это все вот там в углу, все кнопочки, включатели. Здесь вот есть подсветка. И вечером очень-очень красиво горит камин, подсветка. И вообще супер, очень красиво смотрится. Вот так вот выглядит наш камин, который сделал мой свекор, наш дедушка. У нас, кстати, в деревне тоже есть камин, но он, правда, там не доделал, дедушка не успел, свекор. Вот, так что муж будет доделывать, и тоже будет там красота. Насчет разрешения, нужно ли разрешение, да, какое-то, чтобы установить в квартире камин, я не знаю. Спрашивала у мужа, он тоже сам не в курсе. Но в нашем доме есть центральный дымоход, поэтому... Я думаю, что если в доме есть центральная вот эта труба, да, дымоход, то разрешение, наверное, не нужно. Я не знаю, поэтому сказать не могу.